Хотел поделиться, может, кому поможет. Стиральная машинка LG после 10 лет, если не ошибаюсь, эксплуатации начала прыгать при отжиме. Подшипники в хорошем состоянии. Так, решение проблемы. Берем, вытаскиваем амортизаторы, вытираем насухо сухую смазку, если она там вообще осталась. Затем берем на мизинец или на любой палец смазку, засовываем сюда в гильзу, тоже все протираем, смазываем обильно и вставляем на место. И машинка перестала прыгать. Лично у меня это уже 3-я или 4-я машинка лечится данным образом. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. Кому помогло, то есть. Еще хотел добавить вот эти вот фиксирующие пальцы капроновые. Тоже из-за них бывает стучит при отжиме. Если палец, вот видите, как здесь видно, вырез. Если он стоит не прямо, то есть если он стоит вдоль, поперек, да, получается жесткость теряется, и он вот с этими сжатиями получается стуки. А если его поставить прямо ребром, вырез вниз и на амортизатор, также со стороны бака, если его развернуть, вырез вверх, а со стороны низа ножек, вот со стороны бака вырез вверх получается, а со стороны ножек вырез вниз. Тогда стуки тоже у меня прекращались в машинках. Тоже это уже не раз было. Кстати, данные лайфхаки я нигде не нашел в интернете. Сам додумался. Помогло. Может, кому пригодится.